Здравствуйте, мои дорогие. Еще одно стихотворение, называется оно «Синеглазка». Глаза, как небо, одолели мою огромную печаль. Они в мои глаза глядели, как будто в солнечную даль. Глаз голубых небес просторы влекут и манят, как магнит. С тобой душевно разговоры, с тобою время, страсть летит. Голубоглазка, прелесть света, небес верховный хоровод, спустилась скромная планета, спасая судьбы от невзгод. Как голубая синь на небе, твои глаза — бездонный мир, в них окунаюсь, словно в небе, как будто счастье — ювелир. Так и тону я в синей бездне, в твоих волнующих глазах, не спеть о них в прекрасной песне, а запоешь, то весь в слезах. Твои глаза сразили разом, ты покорила светом глаз, а я сражу тебя рассказом или стихом, как в этот раз. Спасибо.